Здравствуйте, уважаемые зрители канала Печи из камня РФ. Любезное сердцу нашему подписчику. Сегодня 12 января. Идет проект кухонный камин против печного комплекса кухонного. Значит, что мы за сегодня сделали? Обложили нашу япончу с двух сторон кладкой, выложили боровок за япончой, по которому дымы из русской печи будут уходить назад и влево, вот сюда в дымоход. И начали уже выкладывать кирпичи следующего ряда. И сегодня мы еще отлили бетонную перемычку, армированную металлической фиброй, то есть жаростойкий бетон ГЦ-40, песок и фибра. Завтра он встанет, и это позволит перекрыть боровок русской печи. Ну, вот на сегодня, да, и подготовили здесь у нас задвижка будет установлена, которая в задвижке мы вырезали противоугарное отверстие согласно СП 713-130. И здесь через ряд будет установлена задвижка, которая будет перекрывать дымоход, который удаляет дымы от плиты и от русской печи. Благодарю за внимание. И еще мы подготовили опалубку, часть опалубки для изготовления железобетонной перемычки горизонтальной. То есть часть опалубки и стойки, а также горизонтальные связи. И еще шпангоуты. Это было отдельное видео, как мы их делали, которые, положив фанеру, на которой мы сформируем аэродинамическую подвертку по Румфорду. Благодарю за внимание.